Здорово, YouTube! Сегодня мы будем разжигать вот этот вот маленький костерик. Это, вот кстати, этой вот кучкой. Это, кстати, мой друг. Подписывайтесь на мой канал. Вы тоже. Ну чё, Антон, давай, кидай. И еще не забудьте, вот гость его канала, не забудьте подписаться. Смотрите, какой дым. Не, нас точно не запали. Не запали. Смотрите. Офигеть. Охуеть. Сука. Смотрите, пацаны. А там же рядом живут. И что? Я через этот ход ходил. А велосипеды наши. Смотрите. Нет, ребята. Здесь такой жар. Мы аж отошли на 5 метров. А я свою задницу погрею. Я тоже. Смотрите, они греют свою задницу. Вообще клёво. Смотрите. Если бы вы здесь были, то здесь клево. Это реально круто. Не надо, вы потушите. Он никак не потушится. О, офигеть, круто. Охренеть. Офигеть. Смотрите, какой он высоты. Офигеть, круто, ребят. Реально, подписывайтесь. Подписывайтесь на мой канал, кстати, Антон, которого заблудятели. Вау. Еще это надо подложить. О, ребят, вообще круто.